Я начну с того, что, вероятно, это будет довольно неформальный разговор. Мне посчастливилось быть знакомым с Дэном на протяжении многих лет, так что у нас сложились дружеские отношения, о которых мы можем поговорить и об индустрии в целом. Но, во-первых, хочу представить Дэна. У Дэна очень впечатляющий послужной список и резюме. Он работал в Goldman Sachs, Tiger Management, а затем основал Pantera Capital. И в 2013 году был действительно первым, по моему мнению, первым институциональным фондом, создавшим биткоин-фонд в 2013 году, когда биткоин стоил около $65 за монету. И это означает, что сейчас его доходность составляет около 87%. И он сказал мне за кулисами, когда мы говорили об этом, что он находится на расстоянии 9% от того, чтобы назвать это фондом в 1000 раз больше. Так что сегодня Pantera Capital управляет примерно $5 миллиардами. За эти годы они вернули своим инвесторам миллиарды долларов, так что это невероятная история успеха. Вот в чем я хочу углубиться. Надеюсь, ты понимаешь, что Дэн действительно является одним из первых криптогангстеров. Он настоящий гангстер. И я очень хорошо помню, как, когда я впервые начал заниматься криптографией, Дэн организовывал конференцию под названием Пасифика, и это была конференция по биткоинам Пасифика. И это было сделано для того, чтобы привлечь людей из растущего сообщества. Сейчас 2015 год. И я очень живо помню, как в первый раз я пришел на эту конференцию. Помню, как подумал, что это момент из «Звездных войн», когда ты заходишь в бар чужой. А у людей по нескольку голов, и я такой, что происходит? Но я подумал, что есть несколько фотографий, сделанных в 2015 году, которые я откопал, когда мы готовились к этому. А вот и некоторые из вас. Ну вот там слева Дэн. Кэти Хан сидит вон там, и вы, возможно, ее узнаете, потому что она руководит одним из крупнейших криптовалютных фондов. Джесси Пауэлл из Kraken и еще несколько ребят из Bitfury, вся компания. Но я хотел бы начать с вопроса Дэну. Вы начали организовывать эти мероприятия, с какой целью вы собрали всех вместе так рано? И у меня есть еще два вопроса. Первый вопрос о вашей цели, но, как мы говорили за кулисами, вы, наверное, лучше всех видите тенденции. Расскажите мне, что вы видели, что произошло и что вы сделали правильно. Да, спасибо. Я думаю, что суть в том, что есть протоколы, которые передают всю информацию по всему миру, и это называется интернетом. Но еще в 90-х Милтон Фридман сказал, что нам не хватает электронной платежной системы. И я вижу это как способ передачи ценностей без участия очень дорогих посредников. Банки, компании, выпускающие кредитные карты, страховые компании, они такие дорогие. И это кажется последним кусочком пазла, который называется интернетом. И я был в восторге от этого. Тогда это была очень малочисленная группа, много сумасшедших либертарианцев, которые хотели свергнуть Федеральную резервную систему, и у них были очень радикальные взгляды. И я подумал, что было бы неплохо собрать всех в одной комнате, это был мой дом, и просто обменяться мнениями. У нас была очень разношерстная компания. Некоторые были невероятными либертарианцами, они были так увлечены этим, что один из них отказался от гражданства США и уехал из страны. В то время Кэти Хана еще не была в VC. Она была федеральным прокурором. У нас были такие встречи, на которых обсуждали обвинения. Да, обвинения в отношении криптокомпаний, людей, которые действительно ненавидели правительство. У нас был комиссар комиссии по ценным бумагам и биржам. Экономист из федерального ведомства, понимаете? Поэтому я хотел собрать всех этих людей, чтобы продолжить разговор и помочь обеим сторонам узнать друг друга получше. Я действительно считаю, что такие вещи очень полезны, чтобы помочь обеим сторонам понять, откуда они пришли, и ускорить внедрение блокчейна. Что это было? Я имею в виду, что вы, очевидно, правы, когда объединяете эти группы на ранних этапах. Это помогло ускорить развитие во многих отношениях. Но вы начали еще до Пасифика в 2015 году, я знаю, что присоединился к третьему, так что вы уже делали это несколько лет. Что вы увидели в 2013 году, когда основали первый биткоин-фонд Pantera? Что заставило вас так рано увлечься криптовалютами? Ну, когда появляется новая технология, ее пытаются сравнить со старой. Например, электронная почта называется СМТП. И поэтому люди называют это криптовалютой, а кто-то называет ее товаром.
Это платежная система. Вы можете использовать ее для международных денежных переводов. Это настоящий финансовый прорыв, верно? С ее помощью можно делать так много всего, и все эти бизнесы настолько ценны, что даже если на криптовалюту будет приходиться всего пара процентов от каждого из этих вариантов использования, она будет невероятно ценной. А общая стоимость криптовалюты в то время была ничтожной. Я все еще думаю, что это очень маленькая сумма по сравнению со всеми активами на Земле. Это всего лишь 1% от всех активов. Я всю жизнь занимаюсь макротрейдингом и ищу очень асимметричные ставки, где можно потерять деньги, но если ты заработаешь, то прибыль будет намного больше, чем потери. И мне кажется, что это самая асимметричная сделка, которую я когда-либо видел, где прибыль намного больше, чем потери. Это хороший пример того, что Дэн был настоящим гангстером. На следующем слайде, если мы сможем вывести его на экран, Дэн упоминается в книге «Цифровое золото», которая вышла в 2015 году. И как вы можете прочитать здесь, я зачитаю отрывок. Он говорит о компании Urban Outfitters, сравнивая ее с биткоинами, которые в то время стоили примерно столько же, сколько и Urban Outfitters. Я думаю, что когда через пару столетий наши общества будут полностью спланированы обезьянами, биткоин, вероятно, окажет большее влияние на мир, чем Urban Outfitters в самом начале. Это было в 2015 году. Где мы сейчас? Да, я все еще так думаю. Если посмотреть на стоимость всех криптовалют вместе, то она составляет около 3 триллионов. В какой-то момент это был биткоин. Мы также добавили следующий слайд. Здесь показано, где мы находимся сейчас. Да, мы отмечаем их. Когда я впервые сказал, что это то же самое, что Urban Outfitters, несколько лет назад мы обновили сайт, и оказалось, что это то же самое, что L'Oreal. Его достойкая тушь — это действительно круто, но знаете, финансовая доступность для 4 миллиардов людей важнее. Это прошло через несколько крупных компаний, включая ту, что прямо под нами, очень биткоин-скептичную, управляемую биткоин-скептиками. И теперь это то же самое, что Мета, верно? Обмен фотографиями — это действительно круто, но финансовая доступность для 4 миллиардов людей в долгосрочной перспективе важнее. Вот почему я по-прежнему уверен, что мы все еще не достигли этого. Знаете, это все еще очень дешево. И еще кое-что. В прошлом году интернету исполнилось 50 лет, а биткоину всего 14 лет. Криптовалюте 14 лет. Так что мы все еще на ранней стадии. И я думаю, что компании, которые выше нас, делают крутые вещи. Но знаете, через 20 или 30 лет, когда мы оглянемся назад, окажется, что криптовалюта оказала гораздо большее влияние, чем эти компании. Еще одна история, которую мы с Дэном обсуждали, когда говорили об этом и собирались вместе. Он рассказал мне, что раньше был очень увлечен компанией под названием BitPay. Как некоторые из вас знают, BitPay позволяет оплачивать товары криптовалютой. И он поделился со мной небольшим фактом, который узнал. Expedia начала принимать биткоины, и это один из самых известных примеров. На последнем экране видно, что 2 пиццы были куплены за 10 биткоинов, которые сегодня стоят $700 миллионов. Неплохо, если бы они их сохранили. Но Дэн рассказал мне, что потратил 88 биткоинов на номер в отеле на Expedia, и я уверен, что вы уже посчитали, сколько это будет в долларах. Но знаете, это примерно $500 000 за номер в отеле. Как вам это? Да, это как раз тот случай, когда блокчейн и биткоин как посредники в нашей отрасли в среднем удваивались каждый год в течение 11 лет, что мы этим занимаемся. Это просто дефляционная или растущая валюта, которая сильно отличается от бумажных денег, которые постоянно дешевеют. Вот почему некоторые люди говорят, что это еще не работает, потому что люди не используют ее, потому что хотят сохранить ее, потому что в будущем получат больше активов, потому что 88 биткоинов на самом деле стоят $6 миллионов. Мы могли бы купить отель за стоимость номера. О, да, я неправильно посчитал, извините. Я пропустил 0. В конце конференции у нас была игра в покер, и можно было делать ставки только в биткоинах, и все вложили по биткоину, потому что, знаете, это было всего пару сотен долларов. Банк, знаете ли, составил $2 миллиона в сегодняшних деньгах. Неплохо. Я не помню, кто это был. Я забыл. О, я помню Марка Катори, главного юриста Kraken, который был вторым по значимости и выиграл вроде бы 6 биткоинов, что, конечно, было бы неплохо, если бы он их сохранил.
Знаете, когда мы с Дэном обсуждали это, я подумал, что было бы забавно привести несколько цитат и примеров из Твиттера и других источников, которые мы использовали. Начну с этой диаграммы Венна, на которой между надеждой и ажиотажем очень маленький кружок. Где мы сейчас находимся? Это значит, что ажиотаж вокруг блокчейна намного больше, чем надежды, которые, возможно, не оправдаются. Но это невероятное будущее, и я рад, что живу в это время. Да, мне нравится эта диаграмма, и я думаю, что сейчас ажиотаж вокруг блокчейна настолько велик, что люди часто преувеличивают его возможности. Они думают, что он изменит все за одну ночь. Но на самом деле изменения будут происходить постепенно, и на это уйдут десятилетия. Но я думаю, что обещания действительно сбываются. Например, мы инвестировали во множество вещей, которые не сработали за эти годы, но 21 из них стали успешными, и это просто сумасшедшая статистика. Иметь 21 успешного стартапа в своем портфеле. И отчасти это заслуга нашей команды, но отчасти это просто растущий поток возможностей, который поднимает много лодок на поверхность. Хорошо, следующий слайд – это, наверное, шутка надо мной. Меня цитировали в одном интервью, и я думаю, что мы с Дэном, возможно, согласны в том, что полезность в конечном итоге станет отличительной чертой. И я получил много критики, потому что несколько лет назад, когда было две разные криптовалюты, я публично заявил, что, по моему мнению, 99% из них обанкротятся. Но я ошибался. Сейчас криптовалют в 10 раз больше. Сейчас их около 20. Но я действительно пытался донести мысль, что, как говорится в этой статье, люди со временем лучше поймут, для чего нужны криптовалюты. Здесь будет небольшая коррекция. Многие игроки в этой сфере, которые не решают реальных проблем, уйдут с рынка. Мы этого не видели, но я думаю, что мы оба согласны, что полезность действительно важна. Можете немного рассказать, почему вы думаете, что мы этого не видели? Увидим ли мы это? Вы правы? Был ли я прав? Был ли я не прав? Как вы думаете? На самом деле вы могли быть правы. Просто потому, что сейчас их 20, не значит, что первые две не обанкротились, верно? Такое вполне могло случиться. Да, мы пробуем много всего. Сейчас много проектов пытаются что-то сделать, и некоторые варианты использования уже реализованы. И я думаю, что одна из самых сложных задач в инвестировании в этот бизнес – это последовательность действий и понимание, во что стоит вкладывать деньги. Например, в 2013 году инвестиции в розничную платежную систему Expedia были не самой удачной идеей. Возможно, она не будет удачной еще лет 7-8, так что нужно убедиться, что вы выбираете работающие варианты. И я думаю, что вы видите это на примере трансграничных платежей. Это огромная, просто огромная сломанная система, и блокчейн – это решение. Да, это интересно, потому что я думаю, что разные варианты использования развивались постепенно. И я думаю, что людям потребовалось время, чтобы понять, что биткоин – это отличное средство сбережения. И я думаю, что есть люди, которые хотят, чтобы биткоин решал все проблемы, но биткоин как средство сбережения – это феноменальный вариант использования. Следующий слайд – это пример того, как мы ошиблись. Это то, что я бы назвал фактором доминирования биткоина. Какой процент от общего рынка криптовалют приходится на биткоин и альткоины? Эфириум выделен зеленым, легенда вверху. Но интересно, что биткоин недавно увеличил свое доминирование. Я помню, что в 2017-2018 годах, когда произошел взрыв популярности альткоинов, доля биткоина была всего 35%. Я думаю, что это было бы интересно посмотреть, как будет развиваться ситуация в ближайшие годы, потому что если говорить об утилитарных вещах, и если некоторые из этих сетей в мире, где есть множество разных сетей, решают разные проблемы, то как это будет продолжаться, когда рынок в целом будет расти? Что вы думаете об этом? Да, я согласен. Очевидно, что попытки создать то, что сейчас называется блокчейном, предпринимались десятилетиями, прежде чем Сатоши сделал это правильно. Сатоши собрал все части воедино и создал первую версию блокчейна. Но сейчас есть много разных вариантов использования.
Так что я думаю, что мир будет многосетевым. Сейчас биткоину помогает то, что в нем меньше регуляторной неопределенности, потому что он существует дольше всех и у него нет промоутеров. И есть большой эд. Это помогает биткоину. Но в долгосрочной перспективе будет много разных вариантов использования. Например, в интернете нет одной интернет-компании, верно? Есть десятки действительно важных крупных компаний. И будет несколько очень важных блокчейнов. Вы затронули тему регулирования, о которой мы поговорим подробнее в последние 5 или 10 минут, но если вы снова покажете последний слайд, люди могут забыть. Извините, слайд с диаграммой, я прошу прощения. Люди забывают, что когда-то XRP был вторым по стоимости цифровым активом. А потом SEC, по моему мнению, начала влиять на ситуацию и сказала: «Эй, с эфириум все в порядке», и, возможно, это была ценная бумага, а потом перестала быть ценной бумагой. Но с XRP мы будем судиться с Ripple. И это интересно, как внешние силы влияют на рынок со временем. И мы посмотрим, как это будет развиваться, и, надеюсь, поговорим о регулировании во второй части. Но пока. Интересный факт. Только 4 валюты когда-либо занимали второе место. А в пятерку лидеров входили сотни. Это происходит постоянно. Но сейчас это XRP, Litecoin и Ethereum. И есть еще одна валюта, которая была второй, но ненадолго, на час или около того. И только 3 валюты когда-либо занимали второе место. Хорошо, давайте перейдем к следующему слайду. Одна из вещей, которую команда Дэна и Пантеры, как их сторонники и приверженцы, предвидела, это то, что они регулярно выпускают очень хорошие информационные бюллетени, на которые вы можете подписаться. Но сейчас мы хотим сказать вот что. Это написал, я думаю, сам Пантера, а не конкретно Дэн, но просто прочитайте, во что мы твердо верим и чего хотим добиться от токенов в реальном мире. В следующем году будет запущено еще больше проектов. Но мы не ожидаем значительного роста популярности, пока не появятся более дешевые акции в секунду. Опять же, где вы находитесь? Мы все правильно поняли или что-то упустили? Да, мы все еще в процессе. Это все еще неудобно, верно? Входить в криптовалюту и выходить из нее непросто. Моя мама не будет пользоваться децентрализованными финансами, верно? Это слишком неудобно. Так что мы все еще на ранней стадии. Но, как сказал Брэд, уже 300 миллионов человек используют криптовалюту для чего-то. Многие люди используют криптовалюту только для хранения своих сбережений. Сейчас 10% всех денежных переводов из США в Мексику проходит через криптовалюту. Я думаю, вы, ребята, публично заявляли, что Ripple совершила 70 миллиардов транзакций по переводу денег через границу, и это потрясающе. Есть компания под названием Figure, которая использует блокчейн для хранения ипотечных кредитов на сумму 10 миллиардов долларов. Это огромная сумма. Есть такие компании, как Ondo, которые используют блокчейн для хранения государственных облигаций. Таким образом, эти реальные примеры использования повышают ценность для 300 миллионов человек. Но я не думаю, что сложно представить мир, в котором почти каждый человек со смартфоном будет использовать блокчейн лет через 10. Знаете, это займет какое-то время, но это все равно в 10 раз больше пользователей. Так что одна из вещей, над которой мы можем посмеяться. Ну, на самом деле мы могли бы поспорить и об этом, потому что все зависит от того, как вы это определяете. Но на следующем слайде речь пойдет о NFT. Многие люди в этой комнате, я уверен, помнят, как несколько лет назад NFT буквально взорвали рынок. Я написал в Твиттере: знаете, Ripple вроде как упустил первую волну NFT и сказал, что мы пытаемся немного наверстать упущенное. Я написал в Твиттере: я не понимаю, как это было в 2021 году. Команда Пантера оптимистично настроена по поводу NFT. Что мы делаем не так с NFT? Что мы делаем правильно? Где мы находимся? Да, я думаю, что это все еще очень ранний этап развития NFT. Многие люди думают, что NFT — это только искусство или коллекционные предметы, но подумайте вот о чем. Любая невзаимозаменяемая вещь — это NFT. Например, если у вас есть NFT-документ на собственность, то ваша личность тоже NFT. Я думаю, что NFT — это гораздо больше, чем просто искусство. Но даже в искусстве я бы сказал, что все новое подвергается критике со стороны старшего поколения, верно? Ван Гог умер в нищете, все считали его искусство ужасным, а потом люди поняли, что он был талантливым художником. Марсель Дюшан в 1923 году повесил писсуар на стену, и все подумали, что это шутка. С тех пор он стоит 150 миллионов долларов.
Джексон Поллок наносил краску на холст, и это тоже хорошо продается. Так что я не говорю, что нужно вкладывать 100% своего состояния в NFT, но это определенно важная новая форма искусства. Молодежь растет, воспринимая это как искусство. И с каждым новым поколением они перенимают то, что было популярно в их эпоху, например, граффити и стрит-арт в 80-х и репродукции Энди Уорхола. Я думаю, что NFT — это то, с чем будет расти новое поколение, и через 50 лет все будут считать NFT настоящим искусством. Знаешь, я думаю, что это еще не закончилось. Я думаю, что NFT-искусство все еще вызывает споры из-за легкости копирования. Но я полностью согласен с тем, что ты сказал, что это зависит от того, как ты определяешь NFT. Если ты ограничиваешь это только искусством, то непонятно, что это такое. Но NFT в плане токенизации реальных активов уже существует. И я думаю, вы говорили, что сейчас в обращении находится $800 миллионов в криптовалюте. И я готов поспорить, что в ближайшие год-два эта сумма вырастет как минимум в 10 раз. Поэтому я верю в реальные активы, и это по сути те же NFT, только с другим названием. Будет интересно понаблюдать за этим. Хорошо, давайте поговорим о регулировании и о том, где мы сейчас находимся и куда движемся. Начнем со следующего слайда. Это то, что я написал в Твиттере в начале прошлого года. Сегодня первый день работы 118-го Конгресса. Несмотря на то, что предыдущие попытки внести ясность в регулирование криптовалют в США провалились, я с осторожным оптимизмом смотрю на то, что в 2023 году мы наконец увидим прорыв. Почему? Я ошибся. Мы все еще не там. Знаете, вы говорили, что ясность в регулировании – это то, чего никто не ждет. Есть несколько способов, как это может произойти. Мур сказал, что это может быть неожиданным положительным событием. Это должно было произойти сейчас? О, это произошло. Я действительно сказал это, когда был на панели с бывшим председателем SEC Джеем Клитоном за пару месяцев до вынесения решения суда по делу XRP. Я сказал, что это может быть сюрпризом. Это хороший сюрприз, верно? Что мы получим какую-то ясность. Еще одно очень важное событие произошло в мае. Один из кандидатов в президенты открыто поддержал криптовалюты, выступил на конференции по биткоину, что совершенно невероятно для главы государства, и изложил ряд невероятно рациональных мер, которые США должны принять в отношении криптовалют. Это стало большим изменением. И я думаю, что это довольно умно, потому что большинство американцев меньше 40 лет. Молодежь любит криптовалюты и голосует за них, верно? И почти никто не голосует против криптовалют. Они не идут на избирательные участки и не голосуют против тех, кто хорошо отзывается о криптовалютах. Поэтому другой кандидат изменил свою позицию и пару недель назад выступил с речью о блокчейне, о том, что нужно инвестировать в новые технологии в Америке и все такое. И теперь, когда оба кандидата настроены позитивно, я думаю, что мы на верном пути. Так что я действительно думаю, что это давно назрело, и мы с Брэдом надеялись, что это произойдет в прошлом. Но теперь, когда оба кандидата настроены позитивно, это здорово. И нужно помнить, что все остальные страны мира полностью поддерживают криптовалюты. И почти все остальные ведомства в США тоже поддерживают криптовалюты. Так что это действительно только одно ведомство в США, которое меняется. Дэн сказал кое-что не сегодня, но я помню, как ты сказал одну вещь на другом мероприятии, которая, как мне показалось, была довольно прозорливой. А именно идею о том, что через 5 лет мы собираемся оглянитесь назад на ту эпоху, когда в Соединенных Штатах существовало это агентство. И это будет выглядеть как лежачий полицейский в более широком спектре того, где мы находимся в сфере регулирования криптографии. И я просто повторю то, что ты сказал, о чем я думаю слишком часто, это верно и для Ripple. Поскольку большинство наших сотрудников находится здесь, в Соединенных Штатах, и мы находимся на мероприятии в Соединенных Штатах. Мы много говорим о регулировании в США. А ведь в мире так много стран. Когда я отправляюсь в дорогу, мне приятно вспоминать об этом. Я был в Японии не так давно, 5-6 недель назад. Прием со стороны регулирующих органов, прием со стороны выборных должностных лиц – это так позитивно, так тепло. Просто здесь, в США, очень маленькая аудитория, и это расстраивает. Кстати, на последнем слайде, который мы покажем, это очень интересно проявилось. Взгляни на левую часть этой диаграммы, там показано, сколько компаний в интернет-пространстве базируются в США и как растет их стоимость.
а правая часть как бы относится к криптопространству. И нет ничего удивительного в том, что, как мы с тобой уже говорили, в первые дни существования интернета нормативная ясность была достигнута благодаря закону о телекоммуникациях 1996 года. Таким образом, инвесторы и предприниматели хлынули потоком. В Соединенных Штатах такого еще не случалось в том, что касается криптовалют, надеюсь, скоро произойдет. Но, возможно, это изменится. Я полон надежд, и я согласен, что это может стать событием черного лебедя. Да, я так думаю. Это действительно так, что крупнейшие интернет-компании в свободном мире находятся в США из-за ясности регулирования. И даже 8,25% скидка, которую Amazon получила на книги в обычных магазинах, потому что там нет налога с продаж, верно? У интернет-компаний было много преимуществ. А в нашем пространстве 95% всех сделок с блокчейном совершались за пределами США, например, на Багамах, что было не очень хорошей идеей. И 93% рыночной капитализации протоколов находится за пределами США. А тот, кого мы сегодня чествуем, находится в США и подвергается давлению, верно? Конечно, подвергается. Так что, знаете, я думаю, мы закончим на этом. Я думаю, как я уже сказал, Дэн был одним из первых, кто хорошо разбирался в криптовалютах и остался таким. И я думаю, что благодаря вашему опыту, я не хочу сказать, что вы не старый, но благодаря вашему опыту вы многое повидали. Я думаю, что когда мы готовились к этому, мы говорили о параллелях с интернетом. И если говорить о вашем мнении, интернету 50 лет, криптовалютам 14 лет. И я думаю, будет очень интересно посмотреть, что из того, что мы, возможно, сделали неправильно, оказалось правильным, а что нет. Может быть, мы просто поторопились. И мы соберемся снова через несколько лет и пригласим Дэна, чтобы узнать, что мы думаем по этому поводу. Но, Дэн, большое вам спасибо. Я очень рад, что вы здесь. Спасибо вам. Конечно.